Сегодня у меня очень простой компот из слив на зиму. На 3-литровую банку нужно 500 грамм слив помытых, 1,5 стакана сахара и 1/2 чайной ложки лимонной кислоты. Банки стерилизуем, готовим воду 2-2,5 литра на 3-литровую банку. Кипятим ее. В стерилизованную банку складываем сливы вымытые. Засыпаем 1,5 стакана сахарного песку, 1/2 чайной ложки лимонной кислоты. Заливаем все кипятком и закатываем крышкой. Потом банку несколько раз переворачиваем вверх-вниз, чтобы сахар растворился. Ставим вверх дном остывать. Компот обалденный получается зимой. Компот получается очень сладкий на вкус. Зимой я его разбавляю водичкой. Очень-очень вкусно. Приятного аппетита!